приехал к нам просто из дальних даль. Это Франциско Кордова. Это меньше думать головой и больше думать телом. Sorry, Франциско. Это интересно. Мне кажется, меня никогда еще об этом не спрашивали. Ты ломаешь правила игры. Что ты хочешь вызвать у зрителя этим? Нужно пытаться измениться самостоятельно, поменять себя и таким образом поменять пространство и зрителя. Yes. Шок. Fantastic. Всем привет! Меня зовут Саша Болецкая, и это 4-й выпуск Сома подкаст. Абсолютно экспериментальный, неожиданный даже для меня. Сегодня мы будем разговаривать с великолепным человеком, который приехал к нам просто из дальних даль. Это Франциско Кордова. Но прежде чем мы начнем наш разговор, наш диалог, я хочу заметить, что мы уже целый год, целый сезон выпускаем подкасты для вас и будем рады любой поддержке. QR-код и ссылочка будет в описании. Ну, поехали. Франциско, привет. Для зрителей немножко объясню, что сегодня Франциско будет разговаривать на испанском языке, так как я не знаю испанский, а Франциско не знает русский. У нас будет прекрасный переводчик, это Юлия, и Франциско будет переводить женский голос. Я думаю, что вас это не смутит, поэтому хорошего вам просмотра. Франциско, у меня есть к тебе вопрос. Расскажи, как ты пришел к этой точке, в которой ты сейчас являешься. Расскажи свой творческий путь. Это очень вдохновляет всегда молодых специалистов. Очень интересно, как ты стал таким, как ты сейчас есть. Танец в моей жизни присутствовал с самого детства. Моя мама танцовщица, и поэтому весь контекст моей жизни связан с искусством. И я поглощала все виды искусства, литературу, живопись, все художественные дисциплины. И на самом деле это прекрасно для меня вот в этот момент жизни понять, как моя жизнь конструировалась с самого детства вплоть до этого момента. Я действительно всегда был в художественном окружении в одном городе в Мексике. Это очень маленький город, но один из самых важных городов в этом плане. И у меня всегда была возможность находиться в маленьких мастерских, по живописи, музыке, танцу. И я постепенно открывал для себя разные миры искусства. И, конечно, всегда они были приближены к искусству тела. И когда я был маленьким, моя мама давала классы, и я уже с детства начал понимать человеческое тело. Я начал ездить по разным фестивалям, и там я знакомился со множеством танцовщиков и танцовщиц, и был во многих школах. И поэтому я постепенно стал восприимчив к этому. И не давая себе в этом отчета, я не напрямую получал информацию. Наверное, для зрителей я немножко расскажу, что сейчас Франциско живет в Мексике. И, Франциско, ты родился в Мексике? Да, я родился в Мексике, но я обучался как в Мексике, так и за ее пределами. Например, в Канаде, в Нью-Йорке. В Испании я получил 2 степени магистратуры, и основная часть моего образования была до 19 лет. И с 19 и дальше я мог мигрировать, чтобы продолжать другие виды обучения и образования. Мое обучение всегда было не напрямую. Я осознал, что мое физическое развитие отличалось от моих коллег, и однажды я начал практиковать капоэйру, когда мне было 12 лет. И капоэйра меня привела к естественному стремлению к акробатике.
хотя я до этого никогда не ходил на классы по акробатике. И с тех пор я начал самостоятельно изучать движение и телесность, и это привело к тому, что однажды моя мама спросила: «Если у тебя это так хорошо получается, почему бы тебе не пойти изучать танец, чтобы получить больше пластичности, гибкости?» Я сказал «Окей». И когда я начал, мне очень понравилось, и я на каком-то духовном и эмоциональном уровне подключился к танцу, чего я даже не мог тогда понять. И с тех пор я остался в танце, и в 13 лет я решил, что это мое. Чем ты занимался с 13 лет? Какой хореографией? Я начал очень рано, но только в 13 лет я понял, что хочу делать это профессионально. И вначале я изучал самые конвенциональные известные методы и техники, Грэм, Лимон, Каннингем и так далее. В тот момент знать определенную технику значило понимать тело очень конкретным образом. И я решил переехать в Мехико, чтобы изучать танец профессионально, и поступил в профессиональную школу танца. И там я открыл для себя другой мир, который означал не танцевать определенную технику или стиль, а означал экспериментировать с телом и искать индивидуальность. И в школе я понял, какая была индивидуальность моего движения. Мне сказали: вот эти техники, которые ты знаешь и владеешь ими, это невероятно, но отложи это, потому что тебе это уже не нужно, ты уже не будешь это использовать. И в этот момент я кардинально поменял свое отношение и мышление. Я практиковал многие стили, техники, форматы, но самое интересное — это то, что уже в первый год своего обучения в школе меня начали приглашать в профессиональные компании, и, получается, у меня шли два параллельных процесса: академическое образование в школе танца и профессиональная карьера. И у меня таким образом было два сильных опыта: академический опыт и профессиональный. Я закончил школу и танцевал больше, чем в 20 компаниях, во многих проектах. Я получил очень много информации, и среди всего этого я нашел и познакомился с одним из своих учителей, который стал потом одним из моих лучших друзей. И именно он подтолкнул меня к тому, что мне нужно делать свой собственный проект. Он сказал это мне и другому парню из школы. И вот с 17 лет я решил заниматься своим проектом, который называется Physical Momentum. И сам того не зная, это началось как проект. И я никогда не думал о нем как о компании, но я точно знал, что я хочу выражать свое исследование движения. И да, у меня было много хореографических инструментов, но именно исследование тела было самым важным, и у этого процесса было много этапов. И в тот момент важным была взрывная физика, взрывная телесность, и я понял, что хочу сделать этот проект. В общем, я начал его, когда был очень молодым, и тогда я не мог знать, что через 20 лет это станет уже сценической моделью. Очень хороший вопрос. У меня было две очень ясные интенции. Первое, я не знал, как выразить силу и взрывную способность действия тела, и в поиске слов я наткнулся на слово «physical». Оно вбирает в себя всю силу контекста физики и телесности и устанавливает очень ясное направление в сторону тела. В общем, для меня это слово про силу контекста тела. Это первое. La dirigía hacia el contexto del poder del cuerpo. Esa es la primera. Y momentum, bueno, es una palabra muy Слово «моментум» очень распространенное, есть очень много проектов и даже компаний, которые так называются. Но я смешал эти два слова, physical momentum. Значение слова «моментум» — это момент, место, мотив. Это как бы физический момент, это то, что как будто детонирует физическое действие, а физическое действие — это термин из театра. Я двигаюсь, исходя из физического действия, а не потому, что есть движение ради движения.
И я открыл, что телесность, физичность, у этого есть внутренняя драматургия. Как мы можем создать структуру физического мышления с помощью этих маленьких моментов? В общем, это философия, которую я постепенно исследовал, и сначала это было что-то маленькое, но постепенно я это расширял. А как вот в Мехико я хочу создать компанию? Что я должен для этого сделать? То есть, если в России мы можем там, да, у нас есть там ДК, не знаю, какие-то вузы, при которых есть студенческие коллективы. То есть, вот как в Мехико создать танцевальную компанию? Что нужно для этого сделать? Какие действия? Как государство помогает или дает какие-то возможности, или не дает какие-то, препятствует? Все процессы везде похожи. Кто-то начинает независимый проект, и тогда ты свой собственный директор, свой собственный промоутер, менеджер, организатор. В общем, ты занимаешься всем. И, к счастью, существуют в Мексике разные программы культурной поддержки, гранты для проектов. Ты пишешь проект, который будешь делать на протяжении, например, года. Иногда это мастер-классы, презентации. И существуют очень сильные программы, и существуют они уже на протяжении почти 40 лет, к счастью. И делает это Национальный фонд культуры и искусств. Но правда в том, что большинство проектов и компаний начинают без этой поддержки. Первые 10 лет своей деятельности я был без поддержки, все делал через независимые фестивали, на свои собственные деньги. Я всегда инвестировал свои деньги в свои проекты. Так что, хотя эта поддержка и существует, эти гранты, они очень специфичные, и их определенное количество. Их не может хватить на всех, и ты не всегда можешь их получить. И это большая проблема. Они действительно существуют, но не факт, что ты их получишь. Как танцовщики попадают в его компанию? Я никогда не верил в идею кастингов, и этот вопрос мне часто задают. Я понял, что для меня важна связь. Конечно, тело может быть виртуозным, но прежде всего важна виртуозность, которую это тело может донести, через которую оно может коммуницировать. Мне повезло много путешествовать и преподавать многим танцовщикам и танцовщицам. Я понял, что когда я могу с кем-то установить связь, их тело как бы приобретает другой оттенок. Этот оттенок обнаруживается на самом деле не в танцевальном зале, а он может быть выражен на сцене. Это как будто маленькие вспышки, которые я вижу, это как маленькие истины, как я люблю говорить на своих классах. Поэтому я приглашаю людей, когда вижу что-то в них на занятиях, помимо технической виртуозности. Важно, что в человеке есть что-то особенное. Я путешествую и приглашаю людей, и так всегда было. У меня есть танцовщики со всего мира, и вот так они попадают в мои проекты. Какой для тебя танцовщик? Вот, то есть как ты видишь, идеальный это такое слово неподходящее, да, вот зрелый танцовщик, которого должна видеть публика. Мне нравится это слово. Я думаю, что я понял, как выбирать людей, хотя вот слово «выбирать» мне не очень нравится. В общем, важно, чтобы у танцовщика было явное владение телом, но мне не важно, в каком направлении, будь то брейк-данс или современный танец, мне все равно какой стиль. Мне не важно, что именно танцовщик делает, а вот то, что действительно важно, и то, что можно назвать идеальным, раз уж мы упомянули это слово, это то, что в своем владении телом есть
пространство для того, чтобы танцовщикам управлять, потому что мне нравится направлять, тренировать людей. Хореограф — это слово мне не нравится. Я как бы стал композитором сцены, или скорее режиссером, и мне нужны тела, у которых есть гибкость, чтобы их ориентировать, направлять их с очень ясной идеей внутри. Мне важно управлять ими, чтобы они внедрялись вот в этот определенный мир. Многие думают, что я их приглашу, или когда появляется вот эта идея «Франциска ищет танцовщиков», что я ищу танцовщиков современного танца. Но это не так. Я обожаю наблюдать за всеми, и последнее что-то похожее на поиск танцовщиков, когда у меня было, туда подали заявку почти 3500 человек, и у многих были просто невероятные тела. И вот что самое сложное в этом, это то, что я выбираю людей в зависимости от постановки, над которой я работаю. У меня всегда очень определенный каст, в зависимости от контекста. Может быть, мне нужны фантастические импровизаторы или люди, которые могут очень четко выучить счет в музыке, хореографию, или люди, у которых очень сильное актерское мастерство, или они владеют мягкими техниками. В общем, зависит от проекта, но никогда один паттерн для меня не работает. Для меня танец и театр — это одно и то же. И стили тоже. В общем, я ищу разнообразие. 3500 заявок — это надо быть мировым хореографом. Чувствуешь ли ты, что ты мировой хореограф? Это интересно. Мне кажется, меня никогда еще об этом не спрашивали. Я не считаю себя известным хореографом. Я думаю, что в педагогическом плане моя карьера гораздо сильнее, но я осознаю, что когда я делаю постановки, хотя я не часто это делаю, когда я работаю над постановкой, я трачу по меньшей мере 2 года на ее создание и исследование. Мне нужно, чтобы там была очень сильная фактура и конструкция, и я думаю, что именно это привлекает внимание ко мне как хореографу. И по достаточно очевидным причинам, которые имеют отношение к моему географическому контексту, я всегда говорю о смерти, насилии, о жестоких вещах, но я в реальности говорю не об этом, а о красоте смерти, красоте жестокого контекста. Я пытаюсь найти красивое в вещах, которые очень сложно осмыслить. И я чувствую, что это соединяет людей. Я не могу назвать себя известным хореографом, но думаю, что работы, которые я смог создать, они стали популярными, но не знаменитыми. В испанском языке у слова «популяр» есть еще значение «народный». Мои работы, они не знаменитые, но популярные, потому что там есть универсальные средства коммуникации. Да, все исследования, которые я делаю внутри компании, они занимают по меньшей мере 2 года работы, чтобы найти жизнь этой постановки. Танцовщики в данный момент, если они со всего мира, как они коммуницируют, как они живут, на что они едят? Есть ли какая-то зарплата, например? Hay un antes de la pandemia y un después de la Есть до и после пандемии. Antes de la До pandemia пандемии у меня были танцовщики tenía bailarines из de España, Испании, de Брюсселя, Bruselas, de Alemania, de Германии, Italia, Италии, incluso de и в том México. числе из Мексики, Era из muchos многих стран. países. После Después de la пандемии и pandemia, сейчас большинство находится в ahora Мексике. la Есть mayoría одна está en México аргентинка, парень из Коста-Рика, hay и dos, сложно una вернуться к тому, argentina, чтобы un работать chico с de Costa кем-то Rica. из Европы. Y ha sido Такова muy реальность сейчас. difícil volver a Раньше это conectar было очень que просто. alguien esté de Europa Я acá. много Esa времени es la жил в realidad. Европе Antes era и muy мог sencillo porque просто viví mucho переключаться tiempo между en Europa. танцовщиками. Допустим, Entonces, мы видимся в saltar entre Берлине bailarines 15 es, дней nos на vemos, no sé, резиденции, en Berlín которые 15 осуществляются через их días, una residencia entre стипендии. todos.
И иногда эти Y claro, стипендии, гранты в es a través de Европе, иногда в subvenciones. A veces Америке. subvenciones en В общем, Europa, в a какой veces стране subvenciones en давали грант, Latinoamérica. в Depende de той dónde и estaban проходил estos проект. apoyos, es donde se realizaba. Франциско, а, я благодарна сильно Тане и Лизе Тарабановой, которые познакомились с тобой, привезли тебя в Россию. Я была на классах у тебя в 2018 году. Это сильно изменило мой танец, за что я тебе, конечно, сильно благодарна. Расскажи, как ты познакомился с сестрами, как случился матч, как это все произошло, почему, как ты согласился поехать в Россию? Es una historia muy bella, la que tengo con Tania y Lisa. Это прекрасная история, Primero которая porque меня nos связывает с Таней conocimos и Лизой. primero desde la Во-первых, danza, потому что nos мы conocimos en познакомились через España, танец. en, Сначала me мы parece que fue познакомились en в el primer Испании. festival Мне кажется, en el что que это yo было participé на como maestro en первом Del Tebre фестивале, где я hace был как muchos años. педагог на фестивале Дель Y, Тебре. y llegaron a mi clase. O sea, ahí podías seleccionar, ellas podían seleccionar su grupo. И Y это los было много лет primeros назад. días no estaban И en mi они clase, пришли на pero мои después llegaron. классы. Y recuerdo Они que могли Lisa fue la выбрать que llegó. свою группу, No и sé первые cómo, дни их no не sé de было qué на моих manera, классах. Но потом porque они ustedes пришли. conocen И a помню, Tani, что Лиза пришла a Lisa, первая. y nos И hicimos не знаю, каким образом, colegas но мы muy очень быстро rápido. стали Una vez que приятелями, las vi en mi коллегами. clase y que Как только pude я их увидела на классе, я мог насладиться их танцем, disfrutar su и danza, я увидел их la parte человечность, humanística, la parte человечность humana, их lo que son личностей. ellas como personas, Это было то, что eh, влюбило меня в них, fue как в моих lo que me друзей enamoró и de коллег. como mis amigas, como colegas. Mi forma de entender a И cada я una, очень mi отчетливо forma помню de в этом entender a процессе Lisa знакомства, es que Lisa на estaba чем en мы la, сошлись, teníamos как el я их sentido, обеих el понял. sentido Я сошелся с musical Лизой, de потому что у нас gusto очень похожие igual, o sea, музыкальные buscábamos вкусы. la misma Мы искали música, одну и ту же nos музыку, gustaba и movernos нам igual. нравилось Lisa двигаться buscaba en ese одинаковым momento de su образом. vida una Лиза fisicalidad, las искала clases, в то pero время por otra определенную parte телесность на también pude занятиях. entender a Tania Но, с другой que стороны, я buscaba также мог понять и Таню, которая una находилась organización de su в cuerpo, поиске no con организации calma, своего тела, pero sí con otro но tipo de не через sabiduría спокойствие, а energética. через какой-то No другой sé, тип pude энергетической entender a мудрости. cada una en su momento В de su общем, danza я cuando nos каждую из них conocimos. смог понять, Y eso me llevó a и saber que я teníamos понял, una что у conexión muy нас especial. какая-то особая связь с ними. Para mí Они для eran, меня как eran mis, сестры. han sido И mis с одной hermanas, стороны я de que могу puedo понять entender a Лизу и Lisa por ее un lado танец, y a Tania por и otro, с другой tanto a стороны nivel понимаю Таню, artístico, a un nivel как на pedagógico de la художественном danza, уровне, так и на pero también esta педагогическом, parte но в de, том числе и на жизненном de la уровне. vida, del Какие cómo они, son, как cómo se они себя comportan, por ведут, qué sus почему у них personalidades son такая así, que tampoco индивидуальность. nunca las he Кстати, entendido это я до hasta сих пор не ahora, понял, pero ha sido но это fantástico eso. чудесно. Pero creo que lo más interesante después de este inicio es que Tania y yo nos encontramos Но думаю, en что самое muchos интересное, это то, workshops что intensivos после con начала David. знакомства мы с Таней Nos постоянно convertimos пересекались en на una многих классах generación и интенсивах de Давида. estudiantes de Мы David, стали поколением учеников Давида de talleres и muy виделись на очень importantes. значимых Por классах. ahora recuerdo, por Я до ejemplo, сих пор Corfo, вспоминаю ¿no? Que Корфу. fue На этом un интенсиве taller que мы nos объединились на unió a уровне nivel de мысли, тела, pensamiento, del педагогики. cuerpo, И, pedagógico. конечно, с Таней разделил множество Y bueno, мастер-классов. obviamente con Tania И, compartí безусловно, Лиза muchos тоже talleres. продолжала свое Obviamente Lisa исследование. siguió con su investigación, Что странно, pero мы всегда extrañamente виделись nos летом в других veíamos странах, siempre неважно en los где, veranos мы o en всегда otros países. пересекались и No спрашивали друг importaba dónde друга, viajaba, что ты тут era como, делаешь? ¿qué haces Мы aquí? ¿Qué встречались haces в aquí? O sea, nos какой-нибудь стране encontrábamos en и un país постоянно сталкивались y nos на fuimos encontrando мастер-классах en muchos на протяжении workshops многих лет, durante muchos совсем años, этого не sin планируя, не planearlo, зная. sin saber. И, конечно, Y мы obviamente nos encontramos en взаимодействовали la danza y как в también en la танцах, так vida, и в ¿no? жизни En во múltiples многих bares барах de múltiples многих países. стран. Y bueno, realmente gracias a ellas se hizo una conexión muy fuerte con Rusia, al mismo tiempo con Slava en Barcelona, mi primera vez en DA. Благодаря им у меня сложилась очень сильная связь с Y Россией, realmente, justo se lo и в то же comentaba yo, de время que со Славой в estoy muy Барселоне в мою enamorado de первую este país. поездку на Дар. Creo que nunca he podido И я уже expresar говорил, что я очень el gran влюблен в эту amor que страну. tengo Я никогда не por могу la manera выразить tan, большую tan любовь, bella которую я de испытываю
к тому, как я могу подключиться к тому, что они делают, в том контексте, в котором вы живете каждый день, я постепенно мог понять, что такое Россия. Это, возможно, моя 6-я поездка сюда. И каждый раз, когда я приезжаю, я могу понять эту магию. Здесь есть очень особая магия в том, что происходит здесь. И я ни разу не сомневался, приезжать сюда или нет, как я и не сомневался в нашей дружбе с Таней и Лизой, в других коллегах, как Слава, которые меня приглашают. Есть что-то, что меня напрямую связывает. Я нахожу в них очень похожую на мою структуру чувствительности. Слава пригласил меня в Барселону на дар в 2017 году. Когда ты был в 2018 году и 2019 году в Workshop of Friends, вот каким ты видишь русского танцовщика? Чем он отличается от других учеников? Creo que los bailarines rusos primero son muy poderosos. Я думаю, что танцовщики в России в первую очередь очень мощные, очень сильные в плане тела. У них есть физическая структура, которая им позволяет очень быстро понимать разные процессы, техники, пути, системы тренировок. И преподавая во многих странах, для многих культур, из того, что я могу заметить, понять, могу сказать, что танцовщикам из России нужно немного времени на подумать, прежде чем действовать. Это другой подход, которому мне в том числе нужно было научиться. Мои занятия могут быть очень быстрыми, очень физичными, поэтому есть время, пока я жду, чтобы они поняли и подумали. И обычно здесь, в России, такая ситуация, что нужно подумать, как происходит движение, и потом, когда они поняли, они просто потрясающие в своем движении. Но это неплохо. В других странах, в других контекстах другая ситуация. Когда я что-то показываю, люди сразу же ловят связь с каким-то филингом, чувством в теле. Но когда нужно вербализировать, подойти с точки зрения интеллекта, им сложнее. Они не знают, как передать информацию тела на интеллектуальный уровень. И вот то, что я смог наблюдать здесь, это то, что танцовщик из России — это кто-то сильный, мощный, очень думающий, но как раз то, что я могу предложить, чтобы сделать шаг вперед, это меньше думать головой и больше думать телом. В нашем менталитете исторически так сложилось, что нам запрещали выражать то, что мы чувствуем в тело. Поколение, которое попадает к тебе сейчас на классы, это поколение советских родителей, в том числе и я. Родители, которые запрещали выражать эмоции и чувства. Но сейчас новое поколение более чувствительное, и это круто. Мы медленно, но движемся к открытому open space. И я это абсолютно понимаю. Такие же процессы происходят во всех странах, я могу это наблюдать. Иногда это наоборот, или другими словами, что-то противоположное, но эти же процессы происходят везде. Франциско, сейчас ты приехал и давал классы в Dance Academy Russia 1 неделю, и после остался на Workshop of Friends, проект, который делает Таня и Лиза. И Таня и Лиза собрали своих коллег, своих друзей, пригласили, это была такая закрытая лаборатория, и сейчас мы делаем большой проект.
Сейчас мы работаем над большим проектом. Расскажи, пожалуйста, о нем подробней, что мы ставим и что увидит зритель 29 мая. Bueno, el proyecto Думаю, что проект creo que говорит habla сам por за sí себя, solo. в том смысле, что люди были Fueron приглашены, invitados исходя из видения Лизы и Тани, colegas desde и una исходя из visión de этого Lisa y Tania, основания я и y работаю. desde esa premisa yo ya estoy trabajando. Porque es muy importante entender que lo que están haciendo ellas, puedo potenciar yo el trabajo de la información que ya tienen. Entonces es mucho más fácil y directo hacer el proyecto. Eso por una parte. Очень важно Por понять, otra, что el то, что они proyecto se делают, llama я могу усилить, работая с No Yet. информацией, которая у En них уже español есть. es no Поэтому делать этот проект можно Y гораздо более простым и прямым yo образом. lo que Это с quiero одной hablar стороны. es de esta С другой стороны, parte проект de называется cuando Not una Yet idea no llega, или Еще нет. cuando Я хочу un говорить о contexto моменте, de когда идея comunicación no еще не llega, приходит. cuando todo se queda a la Контекст mitad. коммуникации Es еще не decir, приходит. estamos tratando de И все остается exponer на середине. diversos Другими paisajes словами, мы donde пытаемся estamos проложить разные ландшафты, в intentando которых llegar a мы algo, пытаемся дойти до pero чего-то, por но оно algún по какой-то motivo причине ломается, se quiebra, разбивается. se rompe. Модель, которую я пытаюсь Y построить в el коллаборации со всеми, modelo escénico que это estoy intentando генерировать construir ландшафты в реальном времени. Но это не en какие-то colaboración, obviamente, эпические de todos, картины, es не generar ландшафты, которые paisajes en tiempo влюбляют в real. себя, No а paisajes ландшафты, в которых épicos, может быть no какая-то paisajes меланхоличная поэтика, но мы que ее enamoren, ломаем. И мы sino делаем слом paisajes que полностью pueden tener una противоположный этой poesía поэтике. melancólica, pero los rompemos, hacemos una ruptura completamente opuesta a esa poesía. Es difícil no hablar de lo que Да, vemos, думаю, сложно не y eso говорить о ya том, es что muy мы видим difícil. вокруг. И идея сделать Pero la этот слом, idea de которая hacer даже este для меня rompimiento, que сложна, incluso para mí es difícil, это поставить постановку, es которая no не hacer una романтизирует, pieza que не romantice, поставить no hacer una какую-то gran великую coreografía con хореографию с gran сильным lenguaje, языком. sino Идея в том, es чтобы exponer la подсветить identidad идентичность de этих justamente esta выбранных selección de танцовщиков, bailarines которые que являются son друзьями amigos Лизы и Тани. de Lisa y Tania, Нам важно иметь pero que возможность podamos внутри justamente tener сцены nosotros la трансформировать capacidad пространство. Это adentro как de la сценическое escena упражнение. de transformar Когда el espacio. человек может это Y es un сделать, ejercicio трансформировать escénico que эмоцию cuando uno с puede чего-то hacer eso, ностальгическое transformar в какой-то directamente la слом, emocionalidad во de что-то, estar что en algo объединяет людей на nostálgico, социальном en уровне, algo que rompe y que например, conecta через en algo музыку. social, Ты, como я es la думаю, это música, bueno, почувствовала. tú lo estás Это experimentando. два эмоциональных языка, которые меня Son dos интересуют. lenguajes emocionales que me И interesan, ты можешь que puedas наблюдать estar сцену contemplando de с una manera чувствительной точки зрения, muy и emotiva, вдруг в один y момент de все сломалось, repente en и algún твоя точка instante зрения ¡pum!, se поменялась. rompió y te cambió el chip. Другими Es словами, decir, no важно quedarse не быть в atrapados ловушке только en одного un solo состояния. estado. Eso es Это что-то, algo что я que сейчас ahora yo вижу, veo, что чувствую там, куда que я иду. siento, a dónde voy, Нужно y es пытаться tratar измениться de самостоятельно, modificarnos, de поменять себя automodificarnos y и таким podemos, si образом nosotros поменять modificamos el пространство и espacio también зрителя. al espectador. Estamos Мы показываем mostrando ностальгические состояния espacios и o estados пространство, nostálgicos, но идея в том, pero чтобы la сделать idea es что-то hacer lo противоположное этой opuesto a esa ностальгии, nostalgia, что, que например, puede может ser стать взрывным lo и радостным с explosivamente социальной точки feliz зрения. social. Ты ломаешь правила игры. То есть во время спектакля задаются правила игры. И ты ломаешь правила игры. Что ты хочешь вызвать у зрителя этим? Такой режиссерский вопрос. Во-первых, не Creo все, que что мы no todo видим, lo que это vemos реально. es real, no todo lo que sentimos Не все, что мы чувствуем визуально, это правдиво. es verdadero. И Sensible даже es самая tan эмоциональная, importante como чувствительная conmovernos поэтика en algo que nos не divierte. так важна, как Ni быть que la poética тронутым más тем, что нас triste развлекает. nos puede Даже самая conmover грустная tanto поэтика не может тронуть como так, cuando alguien как se видеть, что divierte adentro кто-то веселится, del радуется escenario. внутри. La tercera es Чтобы зритель que el сам мог mismo ломать свое espectador эмоциональное rompa una состояние historia emocional y que pueda и cambiar менять свою constantemente эмоциональность. su emocionalidad. Una Это не historia плавные emocional изменения. Когда y que pueda что-то cambiar ломается constantemente внезапно, su зритель emocionalidad. как будто танцует с нами. Много ли у тебя таких проектов не со своими танцовщиками? Sí, Yeah. sí.
Да, сейчас, например, у меня очень большой спектакль. Там в качестве декорации луны по 10 метров. Спектакль называется «Диле». В таком спектакле у меня параллельно может быть 5 процессов. 2 месяца на один, 3 месяца на другой, 4 месяца на третий. Я приглашаю танцовщиков, драматурга, сценографов. Есть команда для каждого процесса, и я создаю работу как бы по слоям. Для меня важно в этих 2 неделях, которые мы создавали проект, это первый этап. Я предложил Тане и Лизе сделать еще 2 или 3 процесса, чтобы создать большой продакшн, базируясь на этом начале. Мы командой сделаем все, чтобы эта работа посмотрела много зрителей со всей страны. И у меня сейчас есть новые планы. Мне хотелось бы вернуться в Россию и еще не раз. И у меня есть большое желание продолжать эту работу с большой энергией, которая на самом деле генерируется здесь, в этой стране. Хочется, чтобы эта постановка обозначала этот сложный момент, и чтобы для вас она стала другой. И мне очень нравится работать с телами, которыми вы являетесь в этот момент. Ты чувствуешь эту энергию, в которой мы находимся? Да, когда мне позвонили и сказали: «Франциско, приедешь в Россию?», я ни секунды не думал. Мир сейчас сложный, но я не сомневался, приезжать или нет. Танец или искусство — это та зона, которая должна быть свободной. Для творческих людей в России очень сложно. Сейчас очень сложно людям, которые занимаются искусством. У нас очень много, большая страна, очень много университетов, очень много кафедр современного танца. И очень хочется узнать, как у вас в Мексике выстроена структура воспитания профессионального танцовщика или хореографа, художника, как происходит процесс обучения, если ты знаешь про это. Sí, afortunadamente en México hay una fortaleza en la danza. Hay escuelas. К счастью, в Мексике есть сила в танце, есть школы искусства во всех регионах всей страны, и там обучаются профессионально. Там есть академические степени на 5 лет, и с какой-то стороны можно сказать, что это как университет искусств. И этих профессиональных школ достаточно, их примерно 20 по всей стране, и это достаточно много. В центре страны, в Мехико, есть Национальный центр искусств, в котором объединяются школы музыки, танца, живописи, пластического искусства. И в самом деле изучать искусство в Мексике — это очень сильно. Это одна из стран, в которой есть очень богатое обучение искусству по сравнению с другими странами мира. Да, это так. В одном из мастер-классов, который я давала со своими коллегами из Коста-Рика, я познакомился с несколькими русскими девушками. Эти девушки потом посетили мой интенсив, который я даю только 1 раз в год, и он длится 4 недели. В общем, эта девушка поехала в Мексику, посетила мои мастер-классы, и там она познакомилась с одним из моих лучших друзей, который сейчас является директором профессиональной школы танцев в городе Масатлан на севере. Для меня это одна из лучших школ во всей Латинской Америке. И эта девушка осталась изучать танец. И это первая танцовщица из России, которую я знаю, которая изучала бы современный танец в Мексике. И, в общем, теперь она получает профессиональное образование. Франциско, нас смотрит очень много скромных, простых людей, которые любят танец, студентов, участников детской школы искусств, детей, хореографов.
Что ты можешь, что ты можешь им пожелать? Очень банальный вопрос. И мы очень верим в людям, мы очень верим иностранцам. Это в нашем менталитете. Отправь какое-то вот послание, возможно, мы кого-то смотивируем, кому-то дадим какой-то пинок под одно место. Es que pienso lo mismo que ella, Я считаю так же, как она. Я чувствую, что самое важное — это не отказываться от того, во что ты веришь. И я даже не про идею мечты, у меня есть мечта, а скорее смысл в том, что есть процесс, когда кто-то практикует то, что он любит, то, что ему нравится, будь то танец, музыка, в нашем контексте это танец. Ya sea la danza, sea la música. En este sentido, bueno, la danza. Siento que la mayor riqueza que hay. И я чувствую, что самое большое богатство в том, чтобы не останавливаться. А остановиться мы можем из-за многих причин, из среды, в которой мы живем, в том числе деньги. Но это не должно превращаться в предлог, чтобы бросить то, что ты любишь. Y bueno, eso por una parte, de siempre continuar haciendo lo que nos gusta. Я думаю, есть много способов продолжать делать то, что нам нравится. Можно дистанцироваться, можно даже на время прекратить свою практику, можно ругаться с самим собой, с ситуацией, в которой ты, может быть, находишься. Но когда ты находишь и вспоминаешь, и по-настоящему защищаешь то, что тебе нравится делать, все остальное не важно. Это мне нравится, я хочу жить этим, хочу посвятить себя этому, чувствую, что все остальное не должно быть значимо. Я это говорю, потому что это со мной с детства. Хочу сделать это, хочу учиться там, поехать туда, участвовать здесь, хочу поставить постановку там. И это больше, чем мечта. Я провозглашаю, я решаю сделать это. Это моя цель. Сделать это, а не ждать и надеяться, что что-то случится. Нет, я это делаю. Y ese, más que un sueño, es yo decreto, yo decido hacer eso. Mi objetivo es hacer eso, más que esperar esperanzadoramente a que suceda algo. Es como, no, yo hago. Брать ответственность за свое желание. Justo. Y Именно. Когда кто-то решает, чему себя посвятить, это не судьба. Это потому, что ты на самом деле любишь то, что ты хочешь построить. А такой коварный вопрос. Если бы завтра запретили танец во всем мире, что бы ты делал? Да, это коварный вопрос. La danza es solo un pretexto. Танец — это лишь повод делать то, что мы делаем. Другими словами, есть чудесная фраза, которая поменяла мою жизнь. Искусство не для того, чтобы поучать, оно чтобы очеловечивать. И танец помог мне гуманизироваться, найти себя и трансформироваться. Но это не единственный способ гуманизироваться. Отдавать, делиться с обществом все, что ты чувствуешь. Не обязательно. Это не о том, чтобы быть хиппи-артистом. Это о том, чтобы найти символ, с которым можно установить связь. Можно выразить символ, который универсализирует эмоцию. И это просто фантастика. Это лучше, чем продавать продукт. Мы делаем искусство не для того, чтобы продавать капиталистический продукт. Мы делаем искусство, чтобы найти значения, которые меняют и делают более чувствительным наш образ мышления и понимания.
Идея не в том, чтобы быть художниками, которые продают продукт, чтобы стать знаменитыми. Смысл в том, чтобы найти формы для изменения мышления. Спасибо за такой глубокий ответ. Спасибо, что ты согласился. Ты приезжаешь к нам и делишься своим искусством, своим умением. Я уверена, что таких, как я, которым ты изменил мышление или подарил новую технику, новое ощущение в теле, их много, таких, как я. Estoy segura de que hay muchas personas como yo a quien regalaste esta nueva técnica, esta nueva Мы очень душевные люди, и когда к нам честны, когда к нам открыты, мы это очень чувствуем, и мы открыты на взаимодействие, потому что мы не умеем быть, мы не мыслим по-европейски. И Таня и Лиза — это те двигатели, которые декламируют, что нужно быть открытым, и современный танец в России должен быть открытым. Спасибо, что ты приезжаешь, что дружишь, что даришь, и это большая удача для русского современного танца. Спасибо. Я благодарен тому, что моя семья здесь с каждым разом расширяется. Спасибо, Willy. Все, я думаю. Финиш. Finito. Да. Summer.